Один из способов расширить кругозор, повысить уровень знаний можно с помощью кроссвордов. Вот, например, Кирилл, вопрос номер 31. Хамский. Нашла время, что называется, на эфире. Давай, проверим твои знания. Хамский набор слов. 5 букв. Хамский набор 5 букв? Да. Давай. Брань. Брань подходит. Вот молодец. 5 тебе. Да, мы, кстати, неспроста пораньше занимаемся разгадыванием кроссвордов. Дело в том, что 99 лет назад в Нью-Йоркской газете опубликовали первый в истории кроссворд. Считается, что в СССР впервые кроссворд появился в журнале «Огонек» в 1929 году. А в 1922 году в областной столице появился железнодорожный колледж. За эти годы профессию получили 50 тысяч человек. Тему продолжит Анастасия Коровенко. А еще что-то спроси меня. Напряжение появилось, включаем вентилятор и компрессор. Вот так, не выходя из кабинета, студенты железнодорожного колледжа проезжают от Тюмени до Екатеринбурга. На тренажере они отрабатывают навыки управления электровозом. Условия приближены к реальным со всеми станциями и светофорами. Здесь мы стараемся их приучить правильно выполнять действия, ну и они должны иметь понятие, что они отвечают за многомиллионный груз и за людей, за жизнь. Потому практическим навыкам здесь уделяют особое внимание. В помощь учащимся современное оборудование. С его помощью готовят и диспетчеров, и машинистов. А это тренажер или по-другому учебная копия тепловоза 2Т-116. Такие обслуживают северный участок области. Так что после обучения студентам остается лишь подтвердить свою квалификацию и можно смело приступать к работе. Всего колледж подготовил более 50 тысяч специалистов, а историю его создания бережно хранят в музее. Здесь памятные вещи, фотографии и записи о трудовых подвигах. В числе наших выпускников это и герои социалистического труда, герои Советского Союза, кавалеры орденов Ленина, боевого Красного Знамени. Почетные железнодорожники. Дети и внуки, многих из них тоже стали железнодорожниками и уверенно смотрят в будущее. Мария Нечаева свое видит вполне ясно. Девушка пошла по стопам родителей, учится на диспетчера. С выбором профессии вопросов не было, потому что у меня папа более 30 лет работает. На железной дороге более 80% вакансий есть. Мы можем работать как грузоотправителями, грузополучателями, так дежурными по станциями, управленцами железной дороги и так далее. 90-летие здесь отметят концертом и встречей выпускников. А на вековой юбилей размах торжества и количество приглашенных удивит и порадует. Анастасия Коровенко, Дмитрий Ларичев, Сибинформбюро.